Psalm 84, sedmova sticha, sedmova po восьмой стихи. 84. Я проповедую сегодня на теме «Пробуди нас снова». Я проповедую сегодня о пробуждении. Дорогие мои, без духовного пробуждения мы все мертвы духовно. Как церковь мы нуждаемся в пробуждении. Как личность мы нуждаемся в пробуждении. Как народ мы нуждаемся в пробуждении. Наш народ нуждается в пробуждении. Что делает пробуждение? Пробуждение меняет жизнь людей, пробуждение меняет сердце, пробуждение меняет общество, пробуждение меняет церкви. Пробуждение – это то, что делает человека более чувствительным духовным вещам. Пробуждение – это то, что делает человека, грешного человека быть похожим на прекрасного Бога. Пробуждение, она делает нас более чувствительными к духовным вещам, чем к физическим вещам. Пробуждение, оно приближает нас к Богу. Пробуждение приближает нас к небу. Пробуждение очищает нас и укрепляет наше общество. Мы все нуждаемся в пробуждении. Вы знаете, как церковь, мы еще не видели ничего. Мы еще не видели Бога. То, что Бог делает в этой церкви, это намного мало. Это намного недостаточно. Это настолько далек от того, что Бог может делать, что вы себе еще не представляете. Мы еще не видим Бога, я вам скажу. Если Бог зайдет в свое могущество, Библия говорит, что никто не устоит на ногах. Если Бог придет в своей мощи, весь киф упадет в свое лицо. Было такое время, что верующие молили в зале, так, и люди, которые проехали в трамвай возле церкви, они падали прямо в трамвай, находясь в трамвае, от помазания силы Божьей. Бывает такое, что когда Бог приходит действительно в своей силе, ты приходишь к неверующему, ты даже еще не начал проповедовать, а он начинает плакать. От того, что совесть осуждает его, что он грешник. Грешники начинают плакать, падать на колени прямо на улице, что как мне покаяться, как мне прийти к Господу. Когда пробуждение приходит, тогда Бог становится реальнее. Когда пробуждение приходит, тогда не нужно потеть, чтобы получить чудо. Когда пробуждение приходит, тогда не нужно гонять людей в церковь. Тогда они сами идут туда. Когда пробуждение приходит, тогда людям более интересно быть в церкви, чем смотреть телевизор дома. Когда пробуждение приходит, людям более интересно ходить в присутствии и находиться в присутствии Божьей по 10 часов, по 20 часов, не расходиться, чем идти на работу. Когда пробуждение Божье приходит. Это значит, небо становится ближе чуть-чуть. Бог становится ближе чуть-чуть. Дух Святой становится роднее. Иисус становится роднее и ближе, когда пробуждение приходит. И этот человек, псалмопевец, который написал этот псалом, и он знает, что такое пробуждение. Он знает, что такое пробуждение, и он видит ситуацию в своей стране, он видит ситуацию в Израиле, он видит ситуацию в церкви, и не знает, что опять сухость приближается. Братья и сестры, когда сухость приходит в твою жизнь, ты нуждаешься в пробуждении, ты нуждаешься в свежем прикосновении Божьем. Когда сухость приходит в церковь, это есть время, когда мы должны взывать Господу: Господи, неужели ты не оживишь нас еще раз? Неужели ты не пробудишь нас еще раз? Когда в церковь приходит равнодушие, когда нужно гонять верующих, чтобы они делали дела Божьи. Как мы нуждаемся в пробуждении в такое время, как это. Когда люди перестают молиться и взывать Господу и рыдать о покаянии других людей. Когда любовь людей становится теплее. Вот тогда, когда мы нуждаемся в пробуждении. И мы в этой церкви нуждаемся в пробуждении сейчас. В этом народе мы нуждаемся в пробуждении. Когда это уже больше преступление и позор
жить праведно и жить по принципам Божьим, это значит, мы нуждаемся в пробуждении, мы нуждаемся в Бога, пускай Бог явится. Пускай Бог приходит, пускай небо опускается, пускай сын человеческий опять увидит, что Господь жив и что Он царствует в делах человеческих. Пускай Бог явит свою месть, как Он делал это в библейских времен, чтобы мы могли видеть Его силу и Его мощь, что Господь на самом деле не сказка, что Он великий и величественный, что Он могущественный воин Израиля, что Он тот, который сотворил небо и землю, что Он невидимый, который реальнее, чем друга, что Он есть тот, который сотворил нас и без Него мы ничего не начали существовать, что от Него мы произошли, чтобы мы опять оживились и знали, что Он есть Отче наш, Он есть Отец наш, Он есть любящий и дорогой, родной Отец. Что такое пробуждение? Пробуждение это то, что составляет человека смотреть на небо, не на землю. Пробуждение составляет человека смотреть, думать о Царстве Божьем, смотреть на горное, не на земное. Пробуждение приближает нас к нашей мечте, к нашей жизни, к нашей родине. Ведь эта земля не наша родина. Ведь эта земля это просто временная вещь для нас. У нас есть родина. Пробуждение составляет тебе таскать и искушать по твоей родине. О, как мало людей думают сейчас о родине, как мало людей сейчас думают о небе, как мало людей сейчас думают о вечности. Люди все думают о земной. Они думают, что мы здесь будем вечно. Нет, вовсе нет. Мы не здесь будем вечно. Но когда пробуждение придет, тогда тебе хочется больше там быть, чем здесь быть. Вот такое пробуждение. Мы нуждаемся в такое пробуждение, братья и сестры. И наша церковь нуждается в пробуждении. Аллилуйя. И здесь эта Библия говорит, это место Писания говорит нам, неужели снова не оживишь нас, чтобы народ твой возрадовался о тебе? Когда пробуждение приходит, радость, это допустим, тебе не надо будет возгореть себе, чтобы радоваться. Радость ходит по улицам. Ты радостный везде. Ты счастливый человек везде. Радость будет просто преследовать тебя. Ты встаешь с песней в уста. Ты ложишься спать. Не хочется спать, хочется молиться. О, пробуждение, оно меняет человека. Пробуждение дает нам больше чувствовать небо. Больше чувствовать ангелов рядом с собой. Пробуждение оставляет нас таким духовным, не плоским людьми. Пробуждение поднимает. Он поднимает. Поэтому Библия говорит, неужели не оживишь нас? Я бы хотел, чтобы Бог оживил нас с вами сегодня. Я бы хотел, чтобы мы с вами просто молились Господу и ревновали о пробуждении, чтобы мы жаждали пробуждения в нашей жизни, в наших семьях, в нашей церкви, чтобы мы начали спросить, Господь, мы еще даже в этой стране еще не знаем, что такое пробуждение. Вы знаете, на Украине мы еще не знаем, наше поколение еще не знает, что такое пробуждение. Но как мы хотим, чтобы это пришло. Как мы хотим, чтобы пробуждение пришло, чтобы люди пробудились, и чтобы они осознали и увидели Творца на самом деле. Аллилуйя. Бог исцеляет грудь, что-то молочное, что-то там, шишка или что-то у вас там. Неважно. Правый грудь Господь исцеляет вас. Положите, пожалуйста, руку и принимайте ваше исцеление. Пожалуйста, я прошу вас. Грудь, левый грудь. Я думал, что у вас нарыв или что-то там, опухоль. Положите, пожалуйста, руку и примите ваше исцеление. Давайте откроем с вами Аввакум. Аввакум – это из Малых пророков. Это последний до Нового Завета. Аввакум, 3 глава, 2 стих. Книга Аввакум, пророка Аввакум, 3 глава, 2 стих. Библия говорит, Господи, услышал я слух Твой и убоялся. Господи, соверши дело Твое среди лет яви его. В гневе вспомни о милости. Братья и сестры, это слово «соверши дело Твое среди лет» на английском это переводится как «пробуди дело Твое во время», то есть среди лет. «Пробуди». Это то же самое слово, как «пробуждение». Это то же самое слово, как «оживи дело Твое».
Поэтому мы можем читать это: Господи, услышал я слух Твой и убоялся. Во время пробуждения тебе легче слушать голос Божий. Во время пробуждения ты знаешь, куда идти. Ты знаешь, как идти. Во время пробуждения голос Божий становится яснее, четкие. Причем это не только для одного человека или два человека. Это везде. Все дети Божьи знают его голос. Все дети Божьи хотят ему угодить. Все дети Божьи хотят искать его лицо. Они знают, когда нужно находиться где. Они знают, когда он говорит им: оставь это место, иди дальше. Они четко слушают голос Божий. И вы знаете, голос Божий производит страх Божий тоже. И когда во время пробуждения никто не хочет просто гулять или суетиться, пробуждение, она приносит, страх Божий идет повсюду. Никто не хочет грешить. Никто не хочет, просто заниматься каким-то плотскими делами. Люди, они боятся Бога. Они хотят угодить Богу. Вот что такое пробуждение. Не нужно тогда стараться как-то. Нужно просто присутствие Божье ощутимо везде. То, что мы имеем присутствие Божье в церкви здесь, когда мы собираемся, это ничего во время пробуждения. Во время пробуждения такое присутствие, которое мы имеем в церкви, это тогда люди будут иметь на улице. Ты будешь ходить на улице, у тебя будет помазание, такое же, как в церкви сейчас. Представляете тогда, какое тогда будет помазание в церкви самой? Пробуждение, люди находятся, когда во время пробуждения жены находятся здесь, и если мужья еще не верующие, они пьют, они прибегают оттуда, откуда они пьют, или где они гуляют, прибегают в церковь, и без покаяния падают на свое лицо и говорят: просто помогите мне, как мне покаяться. Так действие Бога. Человек не может это производить. Никакая проповедь, какая беседа, она не может это производить. Только Дух Божий. Вот что такое пробуждение. Это значит, Дух Божий приходит, чтобы пробудить церковь. Дух Божий приходит, чтобы пробудить народ. Это Дух Божий просто работает независимо от нас. Это просто, что Дух Божий делает. Но что нам нужно делать, чтобы иметь пробуждение? Есть вещи, которые верующим нужно делать. Вот почему мы проповедуем об этом. Мы должны иметь ревность по Богу, и мы будем дальше слушать об этом. Но слушайте здесь сначала второй стих, который мы читаем, Аввакум 3. Голос Божий становится ясно, как во время пробуждения. Страх Господа идет повсюду во время пробуждения. Господи, соверши дело Твое среди лет. Или пробуди дело Твое. Вы знаете, во время пробуждения дело Божье просветает. Сейчас мы толкаем людей: иди на служение, иди делай то, занимайся чем-то, и служи Господу. А во время пробуждения все горят. Люди приходят к Богу месяц, и они уже становятся проповедниками во время пробуждения. Люди приходят к Богу в этот день, и тот же день они уже начинают проповедовать. Насколько дела Божьи просветает. Что такое пробуждение? Мы еще не знаем, что такое пробуждение. Но нам нужно знать пробуждение, что такое пробуждение. Нам нужно знать, что такое пробуждение. Нам нужно знать. Нам нужно, чтобы Бог открыл нам глаза. Нам нужно, чтобы Дух Святой пришел. Просто тогда христианство не нужно, тогда христианство не будет труд. Она не будет мужчиной, как оно есть для некоторых из вас сейчас. Это будет наслаждение. Ты будешь желать только одно дело. Пробить больше присутствие Божье. Больше. Ты будешь просто бежать и просто жаждать присутствия Божьего. Когда пробуждение приходит. Господи, соверши дело Твое среди лет. Среди лет яви его. Это наша молитва, Господь. Мы просим Тебя, соверши дело Твое среди лет. Пробуди дело Твое среди лет. Неужели Ты не оживишь нас еще раз? Мы верим, что Ты оживишь нас, Господь. Мы верим, Ты оживишь нашу церковь. Мы верим, Ты оживишь нашу страну. Мы верим, Ты оживишь наш город. Мы верим, Ты оживишь нас как христиане. О, Господь, Ты совершишь дело Твое среди лет. И мы увидим Твою славу. Эта страна увидит Твою славу. Эта церковь, это поколение увидит Твою славу во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. Откройте, пожалуйста, Псалом 50. 50 Псалом. Пробуждение начинается с каждого человека. Псалом 50, с 12 стиха. 12 стиха по 16. Сердце чистое сотвори во мне, Боже.
Va vreme pробуждение каждый человек очень думать о себе самом. Потому что внешне мы с вами выглядим неплохие. Мы выглядим достаточно хорошими и симпатичными. Но сердце наше открыто только ему. И каждый знает, что он намного хуже, чем он выглядит наружу. Каждый знает, что он не настолько святой, как его люди видят. И поэтому он начинает думать и обращаться к Господу, что Господь, ты знаешь мое сердце. Я не такой, как я должен быть. Господь, именно сердце, новое сердце сотвори во мне. Именно об этом молитве пробуждения молится Давид здесь. И говорит, сердце чистое сотвори во мне, Боже, и дух правый обнови внутри меня. Вы знаете, многие из нас, наш дух уже угасенный. Ну, такой унылый дух. Но когда пробуждение приходит, он творит сердце новое, и приходит новый дух, дух правый внутри нас. Не отвергни меня от лица твоего, и духа твоего святого не отними от меня. Видите, самая большая просьба во время пробуждения, это просьба быть побольше присутствия Божьего. Не отвергни меня от присутствия твоего. Не отвергни меня, говорит он. Не от духа твоего не отними от меня. Не отвергни меня от лица твоего. Присутствие Божьего, лица Господа, это все во время пробуждения. Ты не можешь уходить. В Америке, в некоторых церквях есть пробуждение сейчас. И раньше в Америке некоторые традиционные церкви больше 3 часов никто не может веселить. Они спешат домой и так далее. А сейчас, когда пробуждение пришло, 6 часов, они еще сидят. Никто не хочет расходить домой. Присутствие Божье насколько чистое. Вообще, каждый день происходит служение. Каждый день. Каждый день служение. Этого Гименеса, который мы ждали из Аргентины, пробуждение пришло в его церковь, у него служение каждый день с 8 утра до 12 ночи. Вот что такое пробуждение. Люди не могут расходиться. Нету служения даже с этого 12 до утра, люди все равно остаются там молиться. Когда пробуждение приходит, когда Дух Божий приходит, ты не хочешь ничего Божьего, ты не кушаешь, ты даже не чувствуешь это. Тебе хочется быть в его присутствии, наслаждаться. Вот почему он молится об этом и просит Бога, не отвергни меня от лица твоего. Я буду здесь, даже если нужно целый день быть в церкви. Я посижу, Господь, только меня не отвергни. Если нужно мне днями, неделями в церкви сидеть, только не отвергни меня, дай мне быть больше в твоем присутствии. Некоторые опаздывают в церкви. Во время пробуждения за 2 часа, 3 часа люди приходят в церковь, чтобы посидеть в церкви до начала служения. Если служение начинается в 7 часов, люди приходят в 5 часов, 4 часа. Только чтобы сидеть и начинать молиться. Молиться, потому что присутствие его. Такая жажда и бремя. Братья мои, мы нуждаемся в присутствии Божьем. Мы нуждаемся в пробуждении. И Он должен пробудить нас. И каждый из нас должен жаждать об этом. И говорит, Господь, стань более реальный для меня. И во время пробуждения никто не сомневается. Бог реальный или нет. Нет. На каждом шагу ты видишь его реальность. На каждом шагу ты видишь его действие. На каждом шагу его дело является могущественно. Ты говоришь одно слово и тут же подтверждается во время пробуждения. Вот что такое пробуждение. Ты говоришь, если человек ругает Бога, ты можешь сказать ему, было такое в истории, когда люди начинают говорить, что вы делаете, фанаты? А он может говорить, во имя Иисуса, падай там и умери. И так будет. Снова верующие, кого они благословляют, то благословляются. Кого они проклинают, то проклинаются сразу. Вы помните Деяния апостолов, когда было пробуждение, это муж и жена Сафира и Анания, они пришли, они хотели обмануть пастора Петра, который там был. Они продали свои же собственность, они продали свою землю. И они сказали в церкви, мы принесем всю сумму, за которую мы продадим эту землю. И они продали эту землю, сказали, мы отдадим не десятину, потому что все остальные так делали. Вы знаете, во время пробуждения нету жадных людей. Все начали продавать то, что у них есть. Все начали принести все Богу, и чтобы не было нуждающихся среди них. И этих людей были там. Они сказали, мы только продадим кусок земли, который у нас есть, мы принесем в церковь. И они продали и решили взять себе часть. Они разделили
на две и принесли сейчас в церковь. И сейчас оставили себе. Когда они пришли, пастор спросил у них, вы все принесли? Они сказали, да, все принесли. И Дух Святой сказал пастору, что это ложь. И они сказали, зачем вы лгли? Не человеку вы согли. Вы согли, вы солгали, не человеку вы солгали Духу Святому. Поэтому, как только что он это сказал, он указал пальцем на него. Только пальцем указал на него, он упал. Только указал пальцем на него, упал и умер. Его тело, труп вынесли. Люди начали бояться. Что такое пробуждение? Вот что такое пробуждение. Нет лжи, нет неправды, нет обмана. Там любовь и сила Божья наяву. Конкретно. Просто масштабно. Мы нуждаемся в этом. Если вы хотите знать, что такое пробуждение, читайте Деяния апостолов. По 3000 человек люди приходят к Богу. Только стоят на улице, начинают проповедовать, толпа собирается, и все хотят покаяться. Вот что такое пробуждение. Вот что такое пробуждение. Мы нуждаемся в это пробуждение. Мы нуждаемся в это пробуждение. И присутствие Божье особенно, она не только в церкви, она в жизни людей, она на улице, она везде. Еще 13 стих. Возврати мне радость спасения твоего, и духом владычественным утверди меня. Возврати мне радость спасения. Вы знаете, многие из нас, когда мы пришли к Богу, мы пробовали эту радость спасения. Радость пришла к нам. Вы помните, когда вы все покаялись, вы только что пришли к Богу, какая-то необыкновенная радость у вас. Улыбки, вы хотите всем улыбаться на улице. Вы хотите, везде петь. Вы хотите, поскорее быть в церковь. Да? Это радость спасения такая. Но со временем многие люди теряют эту радость спасения. Было время, когда я тоже видел, что Господь, почему у меня нет уже этой радости, которая изначально была. И я начал молиться, Господь, как и Давид молился здесь, Господь, верни мне радость спасения. Если ты тоже заметил, что ты уже потерял радость спасения, есть то, что мы называем радость спасения. Это огромнейшая радость, которая приходит в сердце и душу, когда человек искренне покается первый раз. И это то, что ты должен хранить, и то, что тебя должен хранить до конца, пока ты не увидишь Иисуса. Но многие теряют это, ревность теряют, по Богу. Они теряют, это огонь по Богу, это радость спасения вообще уходит. Вообще я не представляю себе, как верующие могут попасть в депрессию. Я не представляю себе, как верующие могут быть угнетенным страхом и так далее. Это значит, они потеряли вообще радость спасения. Когда радость спасения уходит, когда дьявол издевается над верующим. И Давид это знает. И говорит, возврати мне, Божий, радость спасения. Может быть, это должна быть твоя молитва сегодня. Если ты будешь иметь радость спасения, ты не замечаешь твою проблему. А если вы видите верующих, которые вас постоянно говорят о своих проблемах, о своих неприятностях, я вам скажу одно. Точно он потерял уже радость спасения. У него уже нет этой радости спасения. Но найдите верующего, у кого есть радость спасения, он не замечает проблемы. Он не замечает горе. Он не замечает, что там не хватает. Он прославляет Бога во всем. Он в духе постоянно. Он радуется. Он знает, что Бог сильнее любое его обстоятельство. Он знает, что Бог сильнее любой его проблемы. Может быть, тебе нужно молиться не о твоих проблемах сегодня. Может быть, тебе нужно молиться не о твоих бедах сегодня. Может быть, тебе нужно начинать молиться о том, чтобы Бог вернул тебе радость спасения. Ты нуждаешься в этой радости спасения. Если эта радость спасения вернется, ты увидишь, что твоя проблема, ты не будешь обращаться на них внимание. И Бог даже сам, без твоих счастья, без твоих молитв, уберет их, разрешит эти проблемы. Потому что радость спасения — это наше укрепление. Библия говорит, Нехемия, радость Господа — это укрепление наше. Ты будешь получать силу, мощь от того, что ты сохранил радость спасения. Эта радость спасения должна сохранить нас до Дня Христова. Молись Господу. Это не стыдно молиться об этом. Это не стыдно ревновать об радости, то, что мы имели когда-то. Это наоборот необходимо. Когда ты видишь, что сегодня ты становишься теплее и более, более пассивный, ты просто
приходи к Господу и скажи, что мне не нравится это состояние. Я не хочу быть теплым христианином. Я хочу быть горящим. Может быть, раньше, когда ты пришел к Богу, только что, ты ходил на все служения, ночные молитвы, ты ходил, ты горел для Господа. А потом время пришло, ночное молитва, я уже не могу идти на ночное. Почему? Я не могу спать потом, или потом нужно отдохнуть. Когда. А раньше ты вообще не замечал это, видишь, ты потерял что-то. Ты потерял что-то, дорогой. В прошлую пятницу, слава Богу, были забиты у нас обычно приходило где-то 400. На этот раз, наверное, у нас зал там был 650, наверное, 600 человек было. На этот прошлой пятницу. И это люди, когда они приходят, они видят радость, когда радость спасения приходят, они, когда пробуждение приходят, ревность их увеличивается двойное. Не то, что двойное, 10-кратно. Люди хотят просто быть с Богом, просто быть с Богом, просто быть с Богом. А ты смотри на свою жизнь сегодня. Где что ты потерял? Где твоя первая любовь? Может, ты действительно это потерял? Вот почему все проблемы свалились на тебя. Вот почему все молятся за тебя и ничего не происходит. Вот почему ты приходишь к Богу, ты просил первый раз, просил второй раз, ничего не происходит. Потому что это не то, что ты должен просить. Это не за проблему тебя надо просить. Это то, что тебе надо начинать было просить за радость спасения, за первую любовь. Когда это вернется, ты увидишь, что твоя радость тоже вернется. Твое счастье вернется. Твои проблемы уйдут. Твои чудеса наступят. Поэтому нам нужно, как и Давид, начинать обращаться к Господу и говорит: Господь, мое сердце неправое. Сотвори сердце новое во мне. Сотвори сердце новое во мне. Сотвори сердце новое во мне. И Дух Твой, Господь, не отними от меня, от присутствия Твоего Божия. Не отвергни меня. Дай мне побольше, подольше Твое присутствие. Дай мне, Господь, прибить в Твоем присутствии побольше. Дай мне, Господь, обращаться к Тебе поближе, Господь. Дай мне, Боже, стать ближе к Иисусу, подобный на Иисуса. Господь, дай мне, Господь, верни мне радость моего спасения. Верни мне первоначальную любовь, Господь, которую я имел к Тебе. Вот то, что как люди начинают молиться во время пробуждения. Во время пробуждения люди не молятся в основном о своих нуждах. Дай мне мое, и я, и дай мне моей жене, моему сыну. Нет, во время пробуждения люди начинают молиться о стране. Люди начинают ходатайствовать за соседа. Люди начинают плакать молитвы, ходатайства. Во время пробуждения никто не молится за нужды. Никто не молится за нужды, потому что нужды автоматически разрешаются, когда народ Божий начинает просто молиться за других людей, за нужды других людей, за неверующий мир, за погибающий мир. Когда церковь начинает молиться за погибающий мир, тогда Бог просто приходит. Он начинает разрешать всякие проблемы в жизни людей. Во время пробуждения самые популярные служения, это не служение исцеления, это не служение чудеса и знамения. Самые популярные служения, это молитвенное служение. Вот что такое пробуждение. Пробуждение, все хотят молиться за кого-то, все хотят ездить, проповедовать кому-то. Самое популярное служение будет служение молитвенное, чтобы ходатайственная молитва, молиться за страны языческие, молиться за неверующие. Вот когда все люди начинают приходить, просто бегом приходить к Господу. Братья и сестры, мы нуждаемся, чтобы Господь заново оживит нас. О, Господи, неужели снова Ты не оживишь нас, чтобы народ Твой веселился в Твоем присутствии, чтобы народ Твой радовался в Твоем присутствии. Оживи нас, Господи, еще раз. Возврати мне радость спасения Твоего и духом владычия и утверди меня. Аллилуйя. Научу беззаконных путям Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся. Вторая книга Паралипоменам. Вторая книга Паралипоменам. 7 глава, 14 стих. 2 Паралипоменам, 7 глава, 14 стих говорит нам, что нам делать, как народ Божий, чтобы пережить пробуждение. Что нам делать, чтобы пережить пробуждение? Что нам делать? Что нам делать? Во-первых, я хочу сказать вам,
Первое, что мы должны делать, мы должны иметь желание, иметь пробуждение. Желание должно быть у нас. Мы должны иметь жажда, иметь пробуждение. Мы должны жаждать пробуждения. Жаждать пробуждения. Жаждать, чтобы Бог пришел. Жаждать и сказать Господу, что то, что мы имеем, не хватает. Что мы хотим Тебя знать больше. Неужели мы с вами не читали Библию? Мы читали Библию, что Бог приходил в стан. Бог приходил, разговаривал с людьми во время Ветхого Завета. Бог еще не изменился. Это мы изменились с вами. Бог еще не изменился. Бог тот же самый вчера. Он тот же самый сегодня. Он будет тот же самый во веки веков. Люди платили цены тогда. Когда мы начнем платить цены, тогда слава Божья начнет сходить на церковь. О, тогда никто не устоит перед Его присутствием, перед славой Его. Тогда облако славы начинает просто окружать нас повсюду, куда мы не шли. Тогда священники не устояли перед Господом. Поэтому мы должны иметь жажду по Богу. Господь, больше Тебе, Господь, пробуждение приходит с неба. И поэтому не правительство заказывает пробуждение, не президент заказывает пробуждение, не неверующий мир заказывает пробуждение. Не от них это зависит, дорогие мои. Не от людей, которые на улице это зависит. Не от правительства, не от парламента. Постановлением ты не принесешь пробуждение. Декретом ты не принесешь пробуждение. Написано, откуда пробуждение идет. Написано, 14 стих. И смирится народ мой. И смирится народ мой. И смирится народ мой. И смирится народ мой. Это первое условие пробуждения. Народ Божий. Именно народ Божий. Не неверующий народ. Не народ, который вне церкви. Это народ мой. Бог ждет, чтобы его народ, чтобы верующие люди смирились. Когда мы начинаем смиряться. Когда мы начинаем говорить, Господь, не хватает нам то, что имеем. Когда мы начинаем говорить, что Господь, мы так нищие, мы так бедные, тогда Он начинает наполнять нас. Тогда Он начинает исполнить нас Его Духом. Аллилуйя. И смириться, Господь, народ. Мы не скажем, это наша церковь, лучшая церковь. Или это, мы уже видели чудеса, изменения. О, какие чудеса Бог делает в нашей жизни. Нет, это ничего, ерунда. Когда пробуждение приходит, мы говорим, Господь, мы смираемся, мы еще ничего не видели. Мы еще не видели исцеление. Мы еще не видели спасение. Мы еще не имеем большая церковь. Господь, мы смираемся. Мы слишком бедные, Господь. Мы нуждаемся в Тебе. Мы нуждаемся в Тебе. Когда мы смираемся в Тебе, как народ Божий, вот это первое условие, чтобы принести пробуждение. И смириться, народ мой. Не верующие, не парламентари, не руководители, а мы прежде всего должны смириться. Вы слушали меня? А то мы годимся перед верующими. А вени спасение, а я спасен, и мы же спасены с вами благодатью. Кто-то же нам проповедовал, кто-то же молился за нас. Мы должны смириться, и смирение молиться за других, чтобы они пришли к Господу. И смириться, народ мой, который именуется именем моим, и будут молиться. Видите, если человек смиренный, он будет молиться. Он будет выпрашивать у Бога, что то, что мы имеем, не хватает. Он будет молиться, он будет ходатайствовать, что Боже, я видела Твое. Я видела Твое средилет. Я видела Твое совершение Твое. Пробуди, Господь, нас еще раз, чтобы мы возрадовали в Твоем присутствии. Смирение приводит молитвы. Поэтому, когда я прихожу на молитвенное служение, либо в районах, либо, особенно ночные молитвы, и я вижу только ползала заполнены, я знаю, что мы далеки от пробуждения. Мы далеки от пробуждения. Смиренный народ, это молящийся народ. Смиренный народ, это народ, который ищут лица Господа. Они ищут Его присутствие. Он говорит, что и смирится народ мой. И смирится народ мой. Который именуется именем моим. И будут молиться. И будут молиться. Давайте скажем, мы будем молиться, Господь. Мы будем смиряться во имя Иисуса. Мы будем смиряться свою гордыню. Мы будем смиряться свою гордыню. Мы будем смиряться свое тщеславие. Мы будем смиряться перед Тобой, Господь. И будем молиться. Мы будем смиряться, будем молиться во имя Иисуса. Аллилуйя. И будут молиться. И взыщут лица моего. Видите, это третье условие. Будут смириться, во-первых, будут молиться, во-вторых, и будут изыскать лица Господа. Это значит, конечно, когда мы молимся, это значит, мы изыскаем, мы зыщем лица Господа. Но кроме этого, и другой путь, как изыскать лица Господа, это через поста. Это пост и молитвы. Мы начинаем поститься, мы начинаем молиться, мы начинаем читать Слово Божие, что Господь, мы хотим Тебя познать. Искать лица Господа. Это значит, я должен Его познать. Я должен видеть
свет Господа. Я должен его познать. Он должен стать более реальным для меня. Он должен стать ближе для меня. Я должен его познать. Его познать. Не его деньги познать. Не его материальное изобилие познать только. Это придет, но это само собой. И не его исцеление, или его чудеса искать. Его лицо искать. Его лицо искать. И чудеса придут, но это слава Богу. Но это не чудеса мы ищем. Мы ищем его лицо. Это не деньги его мы ищем. Мы ищем его лицо. Деньги придут, слава Богу. Спасение нашим родственникам придут, слава Богу. Но мы ищем его лицо. Освобождение от наркомании будет. Освобождение от курения, от алкоголя будет. Но это не об этом речь. Мы будем искать его лицо. А это все остальное, это всего лишь следствие. Аминь. Вы знаете, мы сказали, сколько людей еще курят, сколько людей понялись руки. Нету страха Божьего в доме Божьем. Люди ходят в церковь по месяцу, по 2 месяца, по полгода ходят в церковь. Еще курят. Некоторые даже выпивают по праздникам. Это нету страха Божьего. Но когда приходит пробуждение, страх Божий, ты даже не можешь подходить. Ты упадешь там у порога. Человек выносит труп. Что такое пробуждение? Когда пробуждение приходит, страх Господа, присутствие Божье просто царит в доме Божьем. Поэтому, братья, давайте будем просто искать Божье. Нам не нужна религия. Религия никого еще не спасла. Религия еще никого не исцелила. Религия никакую благо, никакому обществу еще не принесло. Видите, храмы, сколько их в городе сегодня. Сколько шинелов, сколько коробков в голове, сколько, эти шапки. И это еще никого не спасла. Религия не спасает никого. Это Бог спасает. Это Бог освобождает. Не золото спасает, не серебро освобождает. Мы нуждаемся в пробуждении. Мы нуждаемся в пробуждении. Бог, чтобы Бог пришел во всем деле. Чтобы Бог пришел во всем деле. Чтобы Бог пустился на землю. Аллилуйя. Во всем деле. Чтобы страх его поглотил всех нас. Аллилуйя. Вот о чем мы говорим. Страх Божий, пробуждение Божие. Поэтому измирится народ мой. И будут молиться. И будут искать мое лицо. Это поставь молитвы в Слове Божьем. И Библия говорит, и обратятся от худых путей своих. И худых путей не будут в церкви Божьей. Народ Божий не будут заниматься худыми делами Божьими. Они будут заниматься грехами, нечистыми делами. Они обратятся от худых путей своих. И будут искать лицо. Обратятся от худых путей своих, и я услышу с неба. Бог говорит, и тогда я услышу с неба. Когда? Что мы должны делать? Прежде чем Бог пошлет и услышит, и пошлет нам пробуждение, прежде всего мы должны смиряться. Потом мы должны молиться. Потом мы должны поститься. Потом мы должны искать его лицо всякими путями. Поэтому и должны обратиться от худых путей наших. Тогда Бог дает нам слово. Он обещает нам. Тогда тогда услышу с неба и прощу грехи их, и исцелю землю их. Прощу грехи их, услышу с неба, прощу грехи их, и исцелю землю их. Бог это сделает нам во имя Иисуса. Бог это сделает на Украине во имя Иисуса. Бог произведет пробуждение в Киеве во имя Иисуса. Давайте посмотрим 121 Псалом. 120 Псалом. 120. Возвожу очи мои к горам, откуда придет помощь моя. Помощь моя придет от Господа, сотворившего небо и землю. Возвожу очи мои к горам. Братья и сестры, пора нам подняться на горы. Мы хотим подняться на горы, как и Моисей поднялся на горы. Когда Моисей поднялся на горы, он встретился с Богом лицо к лицу. Библия говорит нам, что когда он вернулся с горы, что его лицо сияло славой. Люди знали, что он был с Богом. Братья и сестры, пора нам тоже зайти на эту гору. Поэтому на следующей неделе вся церковь мы будем молиться на горе Господне. Но я главой с пастором, и все духовный совет, весь духовный совет, весь административный совет, мы все идем уединиться с Богом. Мы идем на гору. Потому что только с горы придет помощь наша. Только на горе придет помощь наша. Мы будем искать Господа. Мы будем смириться. Мы не будем кушать ни одну еду. Мы не будем пробовать ни хлеб, ни мясо, ни рыбу, ни чего. Только будем пить воду и жидкости. И будем говорить, Господь, мы ищем Твое лицо. Пошли нам пробуждение в эту церковь. Обнови нас, Господь. Обнови нашу силу.
подними нас еще раз. И чтобы мы видели истинное пробуждение на этой стране, в этой стране. Чтобы Украина преклонила свои колени перед Богом. Чтобы эта страна пришла к Господу. И чтобы наши церкви, и чтобы не были теплых людей, которые забили уже о первой любви. Чтобы наши церкви были ревностные люди, которые любят Бога и будут искать лица Божьего. Но вы, остальные члены церкви, вы можете спуститься, как вы можете, как ваша сила позволит вам. Но мы со всеми лидерами идем на гору, чтобы искать лица Господа. Это все духовные советы, обязательно все административные советы. Если вас не пускают с работы, все равно остаетесь здесь, но вы присоединитесь с нами. Но те, которые могут брать отпуск, вы берете отпуск. Это с понедельника все наши миссионеры приезжают. И мы будем искать лица Божие. Мы ищем настоящее. Мы должны искать настоящее пробуждение, настоящее движение Божие. Нам хватит, мы не хотим быть, хорошо нам, не, мы не хотим быть довольными. Нет, никогда. У Бога есть Божие. Если у нас самая большая церковь на Украине, это еще ни о чем не говорится. Если у нас самое большое помазание, это еще ни о чем не говорится. У Бога есть Божие все равно. Я знаю это. У Бога есть Божие. У Бога есть лучше. И ангелу Лаодинской церкви напиши. Так говорит Амин, свидетель верный и истинный, начало создания Божия. Знаю твои дела. Ты не холоден и не горящий. О, если бы ты был холоден или горящий, но как ты тепл, а не горящий и не холоден, то извергну тебя из уст моих. Ибо ты говоришь, я богат, разбогател, и ни в чем не имею нужды, а не знаешь, что ты несчастен. Советую тебя купить у меня золото, огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видно была срамота наготы твоей, и глазною мозну помажь глаза твои, чтобы видеть. Кого я люблю, тех обещаю наказываю. Итак, будь ревностным и покайся. Давай здесь обратимся к Господу. Скажи, Господь, сделай мне горящим христианином. Подними твои руки, твое сердце, взывай Господу. Знаю твои дела, говорит Господь. Ты не холоден, ты не горящий. О, если бы ты был холоден или горящий, но как ты тепл, а не горящий и не холоден, то извергну тебя с уст моих. Скажи ему, Боже, не отвергни, не извергни мои, не извергни меня, не извергни меня, Господь, не извергни меня.